возвращается в Краснодар, думает, будет командой. Чем ты там все гремишь, а? Блин, меня занесло все-таки. Границы. Реконструкция 20-километрового участка длится 4 года. Эта дорога должна улучшить транспортное сообщение между Октябрьским и Уссурийским районами. Новый участок также сделает более комфортными поездки приморцев в Китай и китайских туристов в наш регион. О, засадились только что. Чё же гнать, да? Чё гнать? Что-то он сделал-то. А мы еще на регистраторе посмотрим, у меня записалось. А этот хотел... Там наших никого сейчас нет, наши уже все прошли. Это вот... Хорош! Сняли на видео, да? Че, бля? На асфальте прыгает лягушка. Становится ясно, чем здесь питаются звери. Комарами. Дома становятся все выше, все роскошнее. Облезлая и заплесневелая роскошь. Длиннейшие колонны разномастных грузов.
такое дурака, мать, а? Пидорас, блядь. Ты чё? Дура, что ли, блядь? Бабуля, блядь. Дура, блин, старая.